Веткрыта трибуна. Ну я не знаю. Ну, конечно, по телевидению нельзя такое говорить. И так, ну, ну, не, ну нет, это... Садить надо. Выявляйте, садить. Минимум сколько там дают? Пять лет. Вот от пятерочки туда до конца сидеть и все, и думать, что ты делаешь, жить в этой стране и сливать что-то. Это вообще даже в мыслях такого не должно быть. Как можно такое допускать? Что они какие-то странные, с головой не дружно. Знаете, мне кажется, что это вообще не люди какие-то. Что у них нет ничего святого. Они не думают о людях. Вы знаете, это как для меня, знаете, я думаю, что это как слуги сатаны какой-то. Потому что нормальные люди бы этого никогда не делали, потому что свои же люди, свои страдают. Чтобы их наказали, все, что только возможно, я не знаю, куда они попадут после этого, потому что, ну, э, как так возможно, да, ты целую, э, там, не знаю, сколько ты живешь в Украине, ты там, ты родился, ты навчався в школе, закінчив университет, э, ходишь, работаешь, и потом ты э, Здаєш позиції, от за що. Ну, які мотиви таких людей. Ну, я чесно, не розумію, і я хочу, щоб ну вони були покарані е, як тільки можливо. Відкрита трибуна.